Здравствуйте, друзья! Сегодня мы продолжим о теме 4 основ, которые мужчина должен иметь в отношениях. Вторая часть. Вторая часть. Мужчина должен подчиниться Слову от Бога. Если мужчина, вы встречаетесь с мужчиной, либо у вас уже есть. Если такие мужчины не живут про доброе слово, потому что каждое доброе слово – это Божье слово. Может быть, он не христианин, он никто. Но это не значение. Но мужчина должен уметь доброе слово поделиться с вами. И спрашивайте ему иногда, а как твоя мама? И смотрите его реакции. Если его реакции такие эмоциональные и ограниченные эмоции, это значит, подумайте, это так он будет с вами общаться. Либо когда строить такие системы, чтобы вы можете встретиться с ним, с его родителями, и заметить, как он с родителями общается. Это так он будет с вами общаться, когда вы уже начинаете жить как муж и жена. Не надо думать, что когда мы поженились, все будет решено. Это ложь. Ничего не будет решено. Это так будет хуже. Поэтому сначала надо уметь реагировать правильно, какие мужчины вы хотите выбирать в вашей жизни. Слушайте, девушка, не попасть на ошибки, которые другие, они пропали раньше. Потому что решать этот вопрос потом будет трудно, будет тяжело. Поэтому всегда реагирует мужчина, который умеет использовать добрые слова. Но есть разные мужчины, которые они используют добрые слова, они манипулируют. Но вы должны чувствовать себе, это реально или нереально. Давайте прочитаем Библию. Яков, 4 глава, 7 по 8 стих. Яков, 4 глава, 7 по 8 стихи. Что там написано? Итак, покоритесь Богу. Это первое слово. Мужчина должен уметь покорить Богу. Это значит, мужчина должен уметь принимать добрые слова и использовать добрые слова тоже. Если мужчина использует культурный идеолог, это надо подумать, потому что идеолог разный. Но мужчина должен уметь, когда с вами разговаривает, нельзя поднять голос, нельзя кричать. Но мужчина может быть, его голос крепкий. Не надо чувствовать, что мужчина кричит на вас. Нет. Потому что голос мужчина иногда такой крепкий и сильный. Но это есть большая разница. Когда крепкий голос, это разный, когда мужчина кричит. Когда вы общаетесь, надо заметить, как он разговаривает с вами. Начало жизни, отношения. Это так он будет с вами до конца жизни разговаривать. Но это лучше, если мужчина от Бога, если мужчина верующий, если мужчина христианин. Вам повезло. Держите это отношение, есть решение, потому что Бог увидит. Но не спешите, девушка, выбирайте мужчину. Остановитесь и подумайте, этот мужчина, это мой мужчина,
eta moje mushina libanye moje mushina uteta pere punktov который выслушали вчера, что Богу боязный мужчина, который боится Бога, мужчина, который боится делать плохо, мужчина, который боится кричать, мужчина, который боится делать что неправильно при людях. Такие мужчина, это ваша мужчина. И мужчина, который, второй пункт, который сейчас я почитаю, подчинись слово от Богу, это ваша мужчина. Если вы христианин, если вы верующий, вы поймете, что я имею в виду сегодня. Но мужчина, который использует культурные слова постоянно, либо система, это манипулятор. Это мужчина-манипулятор. Поэтому подумайте, Дом Божий есть совершенные духовные вещи, которые мы можем взять, использовать. Вы можете тоже взять такие Божьи слова между вами и ваша будущая мужчина. Если вы уже замужем, еще не поздно. Не важно, сколько лет вы уже вместе, 50 лет назад, но важно, что новое начинает строить и поделись ваша мужчина, как читать Библию вместе, как использовать Божье Слово, и как принимать Божье Слово, как вы принимаете вода и кушать. Это такие мужчина потом будет принимать вас, как его кровь. Подумайте, еще не поздно. Будьте благословения.